Всем привет! Сегодня у нас на столе дохлый Xbox Если у вас приключилась такая фигня, что э, есть звук но нет видео на Xbox э, В общем есть такой доморощенный доморощенный фикс для этого дела э, Это происходит из-за того, что э, в GPU внизу отпаивается ножка по хорошему если как бы э, есть знакомый специалист, кто паяет э, всякие телефоны, материнки у кого есть хитган можете отнести к нему, он припаяет вам все на место а, если нету то есть такой э, доморощенный хак в общем, все, что нужно сделать, нужно разобрать, естественно, Xbox. Можете найти в интернете, как это делается. Потом перекрыть воздух для GPU, Вот здесь центральный процессор, а это графический процессор. Делается это, в общем, вот так. Берете какой-нибудь лист бумаги, говорите, хорошо подходит. И вставляете его вот сюда, в щель между... между собственным воздуховодом и радиатором и то же самое вот здесь здесь еще маленькие отводы между центральным процессором и дополнительным радиатором э нужно оставить чтобы воздух шел с центрального процессора э чтобы он охлаждался Идея тут, в общем, в том, чтобы прогреть а, видеопроцессор хорошенько так, заставить его нагреться, потом придавить, и если вы достаточно везучи, то он прилипнет на место, и все опять начнет работать. А, естественно, по-хорошему, по-хорошему стоит все это дело разобрать, заменить там термопасту, туда все. А, Но ну, фикс, в общем, вот такой. Вот такой. После того, как вставили эти штуки, просто подключаем его. Включаем <клышать> питание. Видишь, ну, DVD-шник просто на бок можно выкинуть. Окей, okay, moment of truth. Подключил его. Подключил его после примерно 20, -20 минут прогрева вставил все на место, подключил к монитору. Ждем, ждем, ждем. тлин Work you bitch. Work you fuck. Hey, here we go. У нас все получилось. У нас все получилось. Николай он awesome, strikes again. Yay! Ну, в общем-то, все. <laughs> Если что, подчиняйтесь и радуйтесь.